Я репортер. Вместе сидим, пьем вино. Голуби, лебеди. У Виталия такая спина массивная, когда я на 0,5 их снимаю. Да нет, я думал сказать нет. Я сам сказал, я уже знаю. Получается, за свет в телефоне я плачу больше, чем за свет в квартире. С вином, цепочкой на шее. Не, ну Сонь, ну не снимай, Всем сегодня привет. Сегодня всем привет. На дворе суббота. Мы пришли с друзьями и с Ильей в ресторан. Пьем бокальчик вина. Это актер этот. который снимался. А вот наш друг. Мы с ним пришли. Друг один, друг два. У него вот, оцените, ожерелье. Друг 3 купается. Друг 1. У нас Странно, что не я, друг один, да, блин. Как так-то, блин? у друга номер 2 сегодня очень симпатичная цепь. Мы сегодня с ним зачекинились. У меня тоже украшения, у него украшения. Идем в парк Горького. Мы нашли очень интересное место. С друзьями гуляли. Не со всеми своими друзьями. Тут, короче, Бля, не свети. извините, не свети. Не светю. Ой, смотри, что там кто-то большой. Это дерево. Не, там кто-то большой. Мы, короче, пытаемся найти выход из парка Горького. Пока не можем найти. Два самоката вижу. Извините. У меня влог. Я репортер. Мы идем с репортером. Вот там За вот звездой, которая живет около убежал. парка Горького. на пробежку Ночную. вечернюю. Убежал. Наша звезда убежала на вечернюю пробежку. Мы пытаемся его преследовать. Сейчас попробуем вам сделать эксклюзивные кадры. В тренажеры пошла. Так, смотрит. Очки! Это такие, о чем я мечтал. Вау! Теперь ты настоящий репортер. Нет, теперь никто не узнает мою личность. Невидимку по имени Леха искали все экстренные службы Калининграда. Их вызвал молодой человек, который уверял, его другу нужна помощь. Он уже сам пытался спасти товарища, но все средства оказались бессильны. Что? Главный женский домашний. О, вау! Мы нашли звезду. Ой, комары на меня летят. Я издали бьют. У-у-у. Я сфотографировала. После винчика не тяжело. Это видеослежка. Дай мне, я в Инстаграм это выложу. Кайф. Доброе утро. Сегодня понедельник. Я уже на работе. Первое в понедельник. Тяжело начинается неделя. Очень тяжело выходить после выходных. Но надо. Да какой вообще наглый?
доброе утро. Я вчера приехала с работы примерно в час. Сегодня нам разрешили выйти к 12. Вот я с кайфом еду на работу. А вообще, почему так произошло? Потому что сегодня совещание с министром труда, и мы к нему готовились. Да. Вышли с коллегами на обед. Вот там вот лебедь. Это Виталий. Это лебедь, это Виталий. Это Татьяна. У меня лебедь на ладошке есть. Сейчас, Лебедь. погоди, у меня там 3х стояло. О, только у тебя там поплавок на ладошке сейчас. Погоди. Это там не лебеди, там поплавки, Таня. Кого-нибудь на ладошке. Ага, сейчас вот 2 лебедей поставлю. А, супер. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Только у нас свежий, вкусный контент каждую пятницу. Не пропустите. Нам тут друг приехал. Это я, да. Вот они заказали себе еду, а я просто коктейль. Сонечка у нас на детоксе сегодня, поэтому мы кушаем, она наблюдает. Она на опероле сегодня, я бы сказал. Всем привет, друзья! Это влог сегодняшнего дня. Мы снова приехали к МГУ, только уже немножко в другом составе. К нам приехал вновь наш друг из Санкт-Петербурга, но теперь это Дмитрий. Мы вот... Литературные разговоры. Да. В таком вот составе интересном подходим к МГУ. У нас сегодня достаточно пасмурно, но там уже просвет. МГУ, Московский государственный университет. У меня впереди 2 друга. Идут голубки. Сейчас красивая съемка будет. У меня идет фотоохота. За этим столбом спрятались. Спрятались! Куда? Здравствуйте! Пришли с друзьями в ресторан. Все такие с бокальчиками. Дима один пивка заказал себе, ребрышек. Чисто в ресторане. А меня потому что видно его там по улице? Я на 0,5. Узай салат. А что это салат? У тебя тоже мальбек? Чопа с цыпленком. Нет, А это салат со стручителлой. Очень интересно выглядит. Бери живот. Есть все любят. Знаете, что такое немного не вышло с состоянием? У нас фотографическая сессия происходит. Заказывайте самозавидное желание, потом обязательно будет. Ура! Красава! Я тебя не вижу много лет. В свете моих причин не хватает наших 7 лет. Твоих морщин. Время не ушло, стоит синя, покорно ждет меня. Ангелы поют в небеса твой покой, мой покой храня. Я что-то слышу, ты где-то рядом, как дождик по крыше, как шум листопада. Видеовлог. Мы с коллегами организовали клуб по интересам под названием «Весло».
Вот собрались сегодня покататься на лодочках во время обеденного перерыва. Передайте всем привет. Привет. Пока. Пока. Мои коллеги в ромашках. Коллеги в ромашках. Не уронить. С коллегами пришли, поели вкусный пломбайр. Да. Сели, короче, тут на лавочке, чтобы наблюдать за нашими коллегами, которые вот там обедают. У них приватная встреча. А мы здесь наблюдаем, как три бабушки. Сейчас еще пойдем клумбу фотографировать. Да? Да.